Ще раз наголошую на тому, що, шановні платники податків, намагайтесь витримати всі умови. Це задля вас автоматичне відшкодування. Воно покращує ваше життя і спрощує час вашої діяльності. І отримуючи автоматичне відшкодування, зникають перевірки саме тих заявлених сум, які необхідні. Були до цього. Отже, нинішні технічні можливості дозволяють створити суб'єктам господарювання всі можливості для покращення їхньої роботи. І я закликаю всіх, намагайтеся вийти на автоматичне відшкодування всіх платники податків, які мають на це право. І отримуйте, заключайте договори, отримуйте ключі і працюйте з нами в системі онлайн. вот этот вот ключ для того, чтобы сделать эту электронную звездность? Это надо конкретно как-то какие-то документы подавать там или заявление, или что нужно делать может это стоит какие-то деньги? То есть как это делать? Ну, за ключ какая-то определенная сумма платится, но она платится в сервисный центр. У нас только договор заключили. Да, мы да. только заключаем да, договор, а вот а это Все остальное, -то. Это центра, и... получается ключ. Да, ну, имея этот ключ, можно свободно это отправлять этот эту вот и, грубо говоря, не обращаться в налоговую. Сколько процентов предприятий в Комитопии уже перешли на электронную Более 60 процентов. Но это берется от, причем от плательщиков НДС, да. Готовили, нет, вообще там больше. Вот. Я беру чисто плательщиков НДС, потому что как бы получается у нас по них идет контроль, учет, потому что мы прекрасно понимаем, что даже мы вот объясняем этим же самым платникам подарки, те, которые, ну да, вот сейчас я работаю, у меня вроде бы сейчас нет возможности, чтобы получить, я вот по автоматичному чтобы получить автоматичное решкодувание, но его я могу только получить тогда, когда я отправляю по электронной изветности. То есть те, кто желает получить автоматическое решкодование, должны работать в электрон, ну, по электронной известности. Почему? Потому что пришла декларация, она автоматически разнеслась автоматически данные передали, и э, налоговая не проводит вот этих тех проверок, которые в есть. И автоматически сумма ушла на не все. Как бы э, налога в этом процессе ушла немножко в другую сторону, и уже пошла работать, э, ну, как посредники, получается. Если это... Обыкновенная декларация, то подали, мы ее провели, провели проверку, запросили документы, принесли документы. Это время, это все равно определенное время. Это 30 дней для камеральной проверки, 30 дней еще для э, подоплановой проверки. Поэтому э, ну, все-таки проще. И вот этих очередей нету, Ну не знаю, я, я, я приветствую вот эту вот электронную деятельность. Ну, в конце концов, она давно уже идет, уже сколько лет мы над этим работаем, но с каждым годом, и вот сейчас в кодексе, там, в принципе, уже статьи есть, которые определяют, обязывают уже большие, большие предприятия уже только переходят. Но это, в конце концов, она все равно будут все предприятия придут. Просто пока, ну, еще, да, малым предприятиям дали еще возможность. Самое интересное даже, вот некоторые такие, которые с прочной системы подвески, которые так мало били. Многие приходят, которые до этого не работали, они не сторонники были. Те, которые попробовали, они начинают уже рассказывать другим. Но единственное, что должно быть это этого дома, должно быть компьютер и интернет. То есть это как бы обязательное условие. Те, у которых этого нет, ну тут ничего ну, не подойдет. ему за то, что вы присутни и выслухали наши задания, которые перед нами стоять, и перед податки. Дякую, Дякую.